Рыбы в аквариуме догадываются, что мир не кончается стеклом. Там за стеклом небо рыб. Они мечтают о нем и верят, что попадут туда после смерти. Я, рыбий бог, включаю и выключаю рыбе солнце. Корм насущный подаю им днесь. Не ввожу их в искушение, но избавляю от лукавого. Возможно, некоторые из рыб отрицают мое существование. Другие же закрывают глаза, шепчут мантры и пытаются слиться со мной в мистическом экстазе. Глупые рыбы, мне нет дела до ваших сомнений. Я не слышу ваших молитв. Если же я забываю вас покормить, то вовсе не потому, что вы не вспоминали обо мне, а просто потому, что я забыл о вас. В конце концов, у меня свой аквариум, свое небо, свой бог и те же проблемы.